Против ветра. Приезжайте в 8 самых красивых туристических мест Фуйена. После того, как красивые природные сцены появились в фильме «Желтые цветы на зеленой траве», многие туристы щелкнули языками, задаваясь вопросом, как они могут игнорировать такие замечательные туристические места в Фуйене. И после многих открытий самые ценители пеших прогулок нашли много мест, где можно остановиться так глубоко, на этой солнечной и ветреной туристической земле. Однако не только море. Фуйен также очаровывает людей бесчисленными уникальными духовными архитектурами, чарующими первозданными плато и многими другими пейзажами. 1. Пляж Баймон. Адрес. Деревня Донгбэ. Коммуна Хаатам. Донгхаа. Туйхаа. Фуйен. Ссылаясь на Фуйен, нужно упоминать море. И Баймон сегодня является одним из самых популярных туристических направлений Фуйен. Этот пляж расположен между двумя длинными горными хребтами, образуя таинственный бассейн длиной около 500 метров, защищенный от сильных ветров и очень поэтичный. В отличие от других пляжей, здесь вы не найдете никаких услуг, потому что Баймон необитаем, но при этом очень дикий и чистый. Это также плюс, который позволяет посетителям со всего мира, несмотря на большое расстояние, чтобы приехать сюда, почувствовать прекрасное и естественное Центральное море в истинном смысле этого слова. В Баймон вы можете зарегистрироваться на песке после установки коврика для пикника. Или просто идем на море позировать. У нас сразу красивое сияющее фото. С другой стороны, в Баймон вы также сможете увидеть самый ранний и самый красивый восход солнца на море среди топовых в мире. Чтобы полюбоваться этим моментом, вы можете разбить лагерь на ночь в Баймоне, разжечь костер и насладиться редкой умиротворяющей атмосферой. 2. Залив Вункро. Адрес. Коммуна Хаасуаннам. Донгхаа. Фуйен. Помимо Баймон, Вункро-Бэй также рекомендуется людьми, которые очень любят море. Всем, кто хочет приехать в Фуйен, чтобы испытать его. Огромная бухта с захватывающими дух пейзажами и свежими морепродуктами покорила глаз и желудки многих посетителей. В Вункро много прекрасных пляжей, которыми невозможно наслаждаться весь день. Однако, если вы хотите отправиться на самый красивый пляж, вы можете договориться о расписании посещения пляжей Тран-Чау, пляжа Лач, пляжа Энхан. Общая черта пляжей в заливе Вункро – редкая дикость. Здесь нет много людей и тщательная туристическая деятельность. Очень чистая морская вода и множество замечательных уголков для регистрации. После виртуальной жизни нет причин не попробовать сразу свежие морепродукты Вункро. На больших пляжах стоит обратиться в небольшой ресторан на плавучем плоту, выбрать морепродукты и приготовить их самостоятельно, на месте. Просто попробуйте кусочек, и мы сразу увидим разницу в плане свежести морепродуктов по сравнению с другими местами. 3. Маяк Дайлан. Адрес. Коммуна Хаатам. Район Донгхаа. Фуйен. Из Баймона, взбираясь по склону горы, вы доберетесь до маяка Дайлан, одной из самых известных туристических достопримечательностей Фуйена, а также места, где можно встретить самый великолепный и красивый восход солнца во Вьетнаме. Редко кому удается хоть раз увидеть этот шокирующий момент, не будучи очарованным и пораженным. Чтобы добраться до кампуса маяка, вам придется подняться по довольно крутой белой лестнице, идущей по краю горы. Тем не менее, с видом сверху на Баймон,
Это также излюбленное место регистрации для многих туристов. Добравшись до маяка, вы можете осмотреть комнаты изнутри. Жить виртуальным, перед достопримечательностью на самой восточной оконечности страны. Чтобы вы быстро влюбились в пляж Фуйен. После посещения маяка мы можем отправиться в поход на ночь или арендовать гостиницу возле Баймона, чтобы переночевать. Ранним утром следующего дня, пожалуйста, встаньте пораньше до 5 утра и поднимитесь на маяк с друзьями, чтобы вместе встретить восход солнца. 4. Байэсэпэ. Адрес. Коммуна Анчан. Район Туян. Туйхаа. Фуйен. Байэксэпэ является местом съемок одной из самых горячих сцен «Желтые цветы на зеленой траве», а также принес красивую и сияющую Фуйен как стране, так и миру. У этого пляжа также есть два берега, окруженные горами, такими как Баймон. Но особенность здесь в том, что скалистые горы, покрывающие Байхаепэ, представляют собой таинственные черные скалы. Черные скалы тянутся к морю, размытые волнами в виде очень красивых природных ступеней. Приехав в Байэксэпэ, мы можем позировать на этих черных скалистых берегах или подняться на склон горы, чтобы исследовать более уникальные ракурсы съемки. Если вы приехали сюда в поисках холмов с зеленой травой, кустов кактусов и маленьких желтых цветов, отправляйтесь в близлежащий Ганхаонг. Набор «Желтые цветы на зеленой траве» также является отличным местом для регистрации. Если вы очарованы сценой в фильме, если вы хотите разбить лагерь на ночь в открытом природном пространстве, где можно увидеть красивые звезды, отправляйтесь в Ганба. Подписывайтесь, ставьте лайк, чтобы следить за частью 2.